Вот появился стук по езде по неровным дорогам. Решил посмотреть. Поставил машину на яму. Вот что случилось. С стабилизатора обломился болт. Вот его нету. Вот вставил галку. Сейчас попробуем крутануть. Прокручивать немножко. Здесь сверху надо торсом откручивать. Какой тут торс? Вот пришлось разорвать эту резину. Вот. Сейчас мы эту резину уберем. Будем дальше прокручивать. Вот я эту резинку убрал. Вот она. Это никак не хочет уходить. Вот убрали резину. Сейчас попробуем покрутить ее плоскогубцами. Галкой не влезешь тут. Неудобно. Вот крутится она. Вот она крутится. О, пошла. Вот сейчас. Никак не хочет вылезать. Вот она ходит. Вот. Вниз, вверх, вниз. Я думаю, если вверх распилить сверху этот болт, то вниз можно вытащить. А так никак не идет. Будем пилить вручную. Тут еще не влезешь. Вот придется вручную. Вот вставил зубил сюда. Молотком постучал. Вот она поднялась. Сейчас ее туда-сюда. Сверху постучу, сбоку и вылетит. Вот где я сломал. Вот наполовину распилил. Плоскогубцами туда-сюда сломал. Теперь спокойно можно вниз вытащить. Неудобно одну снимать. Сейчас мы ее молотком. Отогнем. Вот она. Вот видать. Сейчас мы ее так упрем. Вот. Вот она вылезла. Вот здесь уперла. Молоток. Плохо видно. Прикипела там внутри, снизу. Сначала вставляем среднюю часть, вот эту. Вот у меня тут отогнуто чуть-чуть. Вот я отогнул, молотком прижал, чтобы легко было вставлять. Вот.
Вставляем среднюю часть сюда. Так. Потом вставляем сверху болт. Вот как. Вот здесь пронитывающая прокладка. Вот в таком положении. Пронитая прокладка должна вот сюда касаться. Здесь быть. Вот так будет правильно. Вот. Потом резинка, потом болт. Ставили. Ставили. Потом теперь можно молоток убрать. Молоток. Так. Переносила. Нет, не сила. Сейчас посадим. Чуть-чуть отогнем. Дырку не села. Сейчас мы ее посадим. Надо отогнуть рычаг. Чуть-чуть. И чуть-чуть сдвинуть. Чуть-чуть надо. Сейчас моя ручка молотка. Вот сейчас посадил я ее на место. Так. Вот видите, болт короткий, кажется, придется как-то поджимать. И сжал. Вот так держал одной рукой, а другой наживлял снизу гайку рукой. Наполовину гайка, когда закрутилась, можно уже ключом закручивать. Так лучше берите с длинным болтом в стойку. Удобнее ставить будет. Вот вся замена заключается в этом. Вот все. Стоит новая стойка. Проедемся, посмотрим, будет стучать подвеска или нет. С другой стороны меняется то же самое, аналогично. Не путайте шайбы, только вот пронитовый вот стоит прям на рычаге. Здесь вот как. Ну, на этом все. До свидания.